меня зовут Наприклад Виктор. Давайте посмотрим очередной обзор нашего нового объекта. Это жилой комплекс Романовский, 4-й дом. Квартира расположена на 3-м этаже. Я вам расскажу в краткости, что где у нас будет располагаться. И далее на нашем канале вы сможете следить за ходом работ на данном объекте. Значит, с этой стороны это у нас вход. За мной здесь у нас будет выгорожен санузел, зона санузла будет. Здесь за шахтой коммуникации, вот в этом пространстве будет располагаться кухня. Здесь у нас будет выгорожена еще спальня. И здесь в этой части у нас будет расположена мягкая зона. Здесь мы возведем декоративную перегородку, на которой будет крепиться телевизор. И в то же время она будет разделять зону кухни и мягкой зоны. Оконные блоки мы вынесем на балкон. Эту перегородку демонтируем. Все это выносится, то есть балкон, у нас вот мы видим балкон. Балкон станет жилой частью и будет полезной площадью. Сейчас перейдем на балкон, посмотрим. Вот, собственно говоря, площадь балкона, которую мы застеклим. То есть это все мы вот это полностью демонтируем и переносим по краю балкона. То есть эта зона у нас будет жилой. Следите за развитием данного объекта на нашем канале Гамма Ремонта. С вами был Наприклад Виктор. Всего доброго, до свидания.